Привет! Вы находитесь на канале Сливки Шнур, и сегодня у нас обзор Glock 19. Кайф. Согласен. Прекрасно, замечательно. Если б я ходил в школу, то брал бы такой пистолет с собой. Блять, сливки. Сколько же ты с рефералки гребешь, блядь, если его можно взять за 3000, а он кидает ссылку на 400, блядь. Сколько же он хуярит с рефералки-то? Вы вдумайтесь, блядь. И мочил одноклассников. У, ты мой хороший! Какой молодец, ну давай. Ну ладно, я пойду протестирую его. Ну это, наверное, полезно, если ты ютубер, например.